Кто-то учится у вас, дети или... Да, дочка. Мгм. А как оцениваете состояние школы? Состояние школы отвратительно. Мгм. Отвратительное состояние школы. Мгм. Потому что школа находится в достаточно серьезном Басандыкском районе. Мгм. Это густо заселенный район, и школа в таком состоянии быть не должна. У нас сейчас в сельской местности Мгм. школы выглядят лучше, чем наши, Мгм. к сожалению. Ну, уже обещается не первый год ремонт. Ага. Я не знаю, с чем это связано, но каждый год переносится и переносится и переносится, и до сих пор ремонта нет. Практически вот везде он в таком состоянии, где-то латки, подлатано само здание школы. Это советский ракушечник, еще при Кунаеве строили эту школу. То есть похоже, что новый Казахстан или независимый Казахстан, может быть, кроме пластиковых окон, здесь практически, ну, скажем, турникетов, а также вот поручни на входном крыльце. Вот это похоже, что и все еще старое. Да, состояние школы. Видно, что не особо было уделено внимание. Лестница вот такая вот. Дорожка на спортивную площадку. Пройдем, посмотрим. Стекла вон битые. Сбитые, залатанные. Видимо, картоном затянутые. Насколько мы знаем, что за 2 года до капремонта школам практически запрещают проводить какие-то ремонтные работы, не выделяют на это деньги, и поэтому школа должна выживать так, как может. Ну, состояние спортивной площадочки. Тоже, да, советский вариант. Похоже, что за 30 лет, более 30 лет Нового Казахстана щиты без корзины. Как в них играть, непонятно, или может только к 1 сентября их присоединят. Ворота, надеемся, что прочно прикреплены. Береза сухая. Вот сегодня в этой школе 1 сентября. Да, и вот та самая как раз-таки панорама, которая была показана уже неоднократно, где вот это здание развалившегося, я не знаю, что там, спортзал похоже очень. Беседка натянута. Это спортзал. Везде иду, вот никаких дорожек, трава вытоптана, ворота. Да, состояние, конечно, удручает. И вот в таком состоянии учатся дети и начинают в этом году опять. В прошлом году вот показывали уже эти стены, битые стекла. Ну правильно, уже здесь сейчас четверть досидеть им останется. Пластиковые окна. Ужасно, конечно. Уже, наверное, в сельской местности нет таких школ, но в Алмате почему-то вот эта школа осталась в роли школы падчерицы. Почему? Очень интересно. Ну, понятно, старая школа. Старая школа. Но дети, они не должны, наверное, все-таки в таких школах учиться. Ворота ужасные. Смотрите. Такие вот ворота. Две как бы площадки поделенные. Какие-то бесконечно бетонные вот эти вот плиты с септиками или еще с чем-то. Заборы, трубы. Давайте пройдемся в круговой, посмотрим уже полностью контур. Здесь вот асфальт сразу покажу, что уклон, никаких дорожек, ничего. То есть очень неудобно идти, конечно. Латки небольшие есть. Можно, в принципе, конечно, если аккуратно, то пошагать. Да, вот такое состояние. Радует только вот урны, что они практически везде находятся, стоят. То есть дети, видимо, приучают к порядку, чтобы к чистоте, чтобы дети все-таки мусор скидывали в специально отведенные места. Я думаю, что уже наружный фасад, он говорит уже о многом. То есть насколько внимания данной школе не было. Да, ну вот все.
Это уже, конечно, финиш. Здесь какой-то вход забаррикадированный 2 булыжниками, видимо, заблокировали его, чтобы здесь дети не ходили, не травмировались, не дай бог. Ну, все действительно уже просто крушится и сыпется. Я не знаю, руины, как говорят, после бомбежки. И сегодня дети в этом корпусе встречают 1 сентября, линейку торжественную, начало учебного года. И сколько лет уже школа в таком состоянии находится, то есть управление образования, конечно, просит сэкономить, чтобы не выделять деньги, средства. Фасад. Да, мне, честно говоря, очень обидно за этих детей. Почему? Потому что это тоже дети. Это рамы. Такое ощущение, что вот с советских времен она не видела краску. Штапики. Уголки. Давайте посмотрим, что там внутри. Похоже на спортзал. Шведская стенка тоже старенькая, уже некоторых крепежей нету. С этой стороны посмотрим. Потому что есть, конечно, вариант, что нас могут не пустить. Наше управление не любит хвастаться такими моментами. Ходить здесь очень неудобно. Вот видите, да? По камням, по булыжникам ходим. Здесь то же самое, вот оконные рамы. Вот в таких школах до сих пор еще в Алматы, в центре, это не окраина, это центр. Это в районе, скажем так, Розыбакиева-Басенова. То есть это, ну, в принципе, недалеко от выставки. Пластиковые окна, только вот все, что, наверное, новое, и то, получается, не все поменяли. Кстати, нужно обратить внимание, что да, действительно, возможно, менялись эти окна не централизованным вариантом, а каким-то выборочным. Может быть, опять, возможно, я не знаю, предположу, что, возможно, родители сами собирали опять деньги, потому что часть окон, они в деревянном состоянии, еще старые. Вот этот полностью блок, все окна старые, деревянные, со штапиком. И тут то же самое. Все полуразвалившиеся варианты. Система вентиляции можно посмотреть, да, как раньше делали. Сразу вот сохранить как антиквариат в таком вот полуразвалившемся ржавом состоянии. Конечно, директор не виноват. Конечно, директору не очень удобно обо всем этом говорить, потому что она не виновата. Она не может заставить, уговорить, убедить. Вот система вентиляции. Как здесь столовая работает, вот с такой вентиляцией. Ржавое все, старое все. Подоконники вот ржавые все. Стены все. Ух, тут даже блоки, похоже, уже обрушились от времени и от старости. Такая вот входная группа, соответственно. То есть все аварийные выходы, получается, в этой школе, они давно уже в аварийном состоянии. И в случае эвакуации, конечно, эти выходы уже, наверное, непригодны к использованию. Крыши тоже мы видим все. Угол стены, вот там трещина. Знаете, воспоминания после окончания этой школы, наверное, конечно, будут всегда немножко с обидой. Почему? Потому что условия должны быть все-таки более-менее приемлемые и примерно все-таки в равных условиях. Да, мы понимаем, не всегда уделяется внимание, не всем хватает, но вот такой оригинальный способ антивандального состояния камеры видеонаблюдения здесь. Тоже один из вариантов, чтобы, наверное, в такой полуразрушенном состоянии у детей не возникало желания что-то еще разрушить. Да, удручающее состояние, честно. Это Алмата. Это Алмата. Это Бостандыкский, по-моему, район, если не ошибаюсь. Школа номер 73 города Алматы. То есть там, где ракушечник, там еще как-то хоть более-менее пытались, видимо, красить, что ли.
Здесь тоже лестница. Дверь, видимо, замуровали здесь, что ли, или что здесь было, не знаю. На лестнице вот. То есть время, все, оно берет свое, все равно вечного ничего не бывает. Даже в советское время, при их высоком качестве строительства, оно уже тоже пережило свой, скажем, срок эксплуатации. И, конечно же, все это давно подлежало уже демонтажу, реконструкции, капремонту. Но почему-то эта школа осталась без внимания. Да, вот о чем я и говорю, что вот если бы школа полностью централизованно меняла бы окна, то у всех бы поменялись. Но там, похоже, вот промежутки между пластиковыми окнами стоят деревянные рамы старые. И внизу то же самое. То есть, скорее всего, возможно, все это менялось частным образом. Кстати, асфальт везде убитый, но нет. Везде ямы, колдобины. То есть деткам вот в таких условиях приходится учиться. Вот такие вот опасные места есть. Камни вот сыпятся. Облицовка цоколя. Ой. И вот от дождя размывает асфальт, и он везде вот находится в таком состоянии полуразрушен. Отмостки водостока нету, и вот, соответственно, они жалко мне детей в этой школе, конечно. Но, знаете, вот я поговорила с одним из учеников, он доволен атмосферой в этой школе, он доволен тем, что учителя очень хорошие, добрые, у них классы, вот он проучился здесь практически весь учебный процесс. В этом году он в 11 класс идет. И, в принципе, впечатление у ребенка, а это, наверное, более важно все-таки. Идет сейчас подготовка к линейке. Тем не менее, даже в таких условиях у детей должен быть праздник. И мы надеемся, что он состоится, несмотря на вот то, что мы прошли сейчас вокруг и увидели все. В соответствии об отчетах о доходах и расходах с официального сайта Управления образования города Алматы, из бюджета ежегодно выделяются деньги на ремонт школе-гимназии 73, к примеру, только за период 2018 года по 2021 годы из бюджета на ремонт школы-гимназии 73 выделено 28 миллионов 106 тысяч 900 казахстанских тенге, но ремонт здания школы снаружи не делали с 2013 года по 2024 годы уже более 10 лет. На видео директор школы гимназии 73 Бокишева Гаухар Маутхановна, которая сидит на этой должности с 2013 года по сегодняшний день, сентябрь 2024 года, и главный бухгалтер Сайтахметова Кульзия Кабелкаримовна 1955 года рождения. Возраст 69 лет и занимает должность главного бухгалтера этой школы с 2000 года.